Что у нас изменилось? На полу лежит плитка, в моечной на стенах, в туалете на стене, на полу само собой. На полу у нас везде плитка лежит. Сделан электромонтаж, двери установили раньше. А самое главное, вы посмотрите, какие откосы. Просто шедевр. Откос на этом окне. Прекрасный. Есть выборочка под подоконник. И откос на этой двери.